Всем привет, вы на канале Алмаз 3. Сегодня мы пойдем в лес. Погнали. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Если мы дойдем 50 подписчиков, тогда я сниму ролик про как мы гуляем там. Ну, короче, я сниму ролик секретный, который я еще долго не снимал. Ну, я хотела его снять, но я вам сниму его, если наберется на канале 50 подписчиков. Пойдем оттуда? Откуда? Оттуда. Давай. Откуда? Сразу из горы или оттуда? Ладно, погнали оттуда. Сейчас, короче, паузу поставлю, потому что там кто-то есть. Погодите. Сейчас, ребята, мы уже идем. Да или? Да. Откуда пойдем? Оттуда, да, не сказал. Пошли. Все, короче, мы уже в лесу. Так, все, мы чуть идем, мы через 2. Там сосулька, пацаны. Страховая. Все, давайте, пока мы еще пройдем быстро. А сейчас ставьте лайки, чтобы на нас сосулька не упала. На нас могут вот такие сосульки упасть. Но это не вариант. Красава! Сбил. Так, ребята, все, мы уже в баню там, все, там уже не пошли, потому что там уже стрём. Ладно, там был такой экран. Сейчас мы, короче, идем. Сейчас ровно карьер. Данил упал! Данил! Данил, ты чё? Ой. Так, давайте, погнали. Откуда пойдем, да? Окей. Пройдем, не ссы. Данил, иди. Так, погнали. У меня вообще там, я ничего в камере не вижу, но у меня руки холодные. Что ты видишь, если вот так? Надеюсь, вы, ребята, видите? Да, я тоже надеюсь, потому что эти ролики очень часто теперь выходят про джелюжи. Если наберется на моем канале 50 подписчиков, и на этом ролике 5 лайков, и тогда я сниму секретный ролик, который я хотела уже выпустить. Я вам это говорила уже, но если что, еще один раз, кто перемотал, еще говорю, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, кто перемотал до этого момента. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И 30 подписчиков, то тогда я сниму вторую часть, только мы уже с ними, Кирилл и Данил, пойдем в лес ночью. Да. А потом пойдем, погнали. Я не пойду, стопы. Туда. А там уже нельзя идти. Ладно, погнали. Я одной рукой держу, и меня замерзла. Отморозил. Так вот, если трясется, просто это, ну, я не знаю, у меня... Падай. Так, наверное, сейчас где-то найдем мы. Да, кто хочет вторую часть, где мы идем вторую ночь, ну это уже без 50 подписчиков. Когда я на лайки 50 подписчиков, я сниму секретный ролик, который никто еще не видел на канале моем. Новый причем. Новый. А это третья часть какая-то снимала когда. Глеб, го в заброшку, Глеб. Погнали в заброшку идти. Погнали за мной! За мной! Оттуда, наверное. Оттуда пойдем? Да. А там заброшка, это просто... Она засыпана. Если нас увидят, то мы, если что, живем в городе Билибей. Да, и да, вот дом тот в Билибей. Да, и мы туда приезжаем. Ну, кстати, кто не знал, то, что я еще Brawl Stars снимаю, значит, нужно подписаться на канал и поставить лайк. Песенка замерзла. Да у меня вообще я дно держу, то есть. Ладно, давайте сейчас, короче, посмотрим, что здесь. Мы пока нет, смотри. Короче, когда будет так уже все растаивать, мы придем сюда и еще один раз придем и посмотрим. Только ночью, да? Ну, мы лес вон показали, там. Смотри, Глеб, там, вот лес, смотри, там все просвечивается. Зачем туда идти? Говнюк, зачем ты этот камень тащишь? Так, погнали. У меня тоже. Так, ну, тут заброшка, вон там заброшка. В той стороне, да? Откуда я знаю? Это не... Да, почему вот все засыпано, я не пойму. Одного. Не люблю, когда записано мой ролик уже идет сколько? Глеб, сколько твой ролик идет? Мой 4 минуты идет. Так. Так, кто-то идет, Глеб. Надо, короче, вырубать камеру. Да, сейчас мы вернем. Так. Меня кто-то стреляет, Ребята, нам некуда бежать, там собака. Бежи быстро. Что ты сейчас камера? Там собака. Осторожно. Ладно, ребята, кто хочет вторую часть, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И всем пока.